Вот разве Лизонька не похожа на Осеньку? А Осенька все, что может, это вот все, что она может. И все. Она не может уже взлететь. Нет, не может. Да, Осенька, не можешь взлететь. А Лизонька может. Вот в чем разница. Ёпсель-мопсель. Ах, как я люблю, когда мои слова являются хреновым прогнозом. И действия кошек опровергают мои предположения. Ай, молодца, ай, Ося. Вот это подарок с утра ты мне дала. Вот я тебя уже давно не видел, да, несколько месяцев на дереве. Думал, все, ты уже толстая, ленивая. Не прежняя Осенька. А ну вон как. После дождичка в пятницу-то, ночью гроза, ветер, дождь, красота. Думаете, эта груша попадала от ветра и грозы? Нет. Это она попадала, потому что ветви гнутся. Ветви длинные, они гнутся и ломаются. Вот ветка сломалась, мне пришлось ее спилить. И столько урожая пропало. Ах, какие утренние прекрасные забавы. Эх, побежали, побежали. Побежали, побежали. Они подарили несколько минут радости, игривости. Ай. Вот что значит прохлада. Все, прошла жара. И пошла активность. И уже камера не успевает. Что происходит? Что происходит? Летают. Ракеты наши.